Есть, есть уже люди, которые готовы для этой работы, готовы работают, которым правильно. Теперь давайте посмотрим. Ну, мало того, чтобы зайти, там, быть хорошим человеком, никуда не уйти. Давайте за -за -за посмотрим эффективность работы. Сколько человек подал законопроект, какие это законопроекты, на что они направлены, как они были приняты. Потому что вот, мне есть всем ответить. Дорогие, я подал на сегодняшний день больше 50 законопроектов, из которых, будучи даже в оппозиции, мне удалось 5 провести. 5 провести, которые приняты. Причем это серьезные антикоррупционные законопроекты, которые достаточно сложно... Потому что мало быть хорошим грузописом, писать, написать, я закон написал, я такой умный, я написал правильный закон, любите меня, потому что я написал правильный закон. Это неправильно. Писать закон так и говорить, работать надо так, чтобы эти, законы, чтобы эти проекты ставали законами, а не просто бумагу морать, понимаете? То есть это надо, надо найти такие механизмы, найти такие механизмы работы в Раде для того, чтобы собрать коалицию, для того, чтобы этот закон был. Я работаю по очень простому принципу. У меня коалиция создается сначала из депутатов, да. которые хотят изменений, из нормальных депутатов. Мы сначала пишем закон. Потом мы собираем э, активистов гражданских, да, вот из гражданских, громадских организаций, которые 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 начинают кричать и бегать за каждым депутатом и бить их палкой по голове, что этот закон нужен, его надо принять. Потом мы создаем коалицию шире, куда входят туда и средства массовой информации, которые пишут журналисты, и которые начинают говорить, этот закон нужен. Вот смотрите, сейчас есть такая команда, называется реанимационный пакет реформ. Может слышать она часто наступает. Посмотрите, там все законы написаны. Ну, мы, короче, в 9 из 10 там в законе есть моя 9 из 10 законов там есть моя фамилия. Я не говорю, что они с мной написаны. В 9 из 10 там есть моя фамилия. Или в первый стою, или второй, или третий. То есть в зависимости от того, кто пишет, становится, кто будет докладывать, кто пишет.